Сколько я да. хочу я вас... Я никак не одно один расшифровать, что Путин... Ну, что вот Путин тут, тут не вести, вот можете расшифровать, что он хотел вот Вы сказать? неоднократно уже повторяете, что вот у них есть условия, все. И эти условия вот надо выполнять. Потому что были и Минский, и стамбульские, и они же неоднократно, если бы они это каждый раз что-то новое говорили, но они говорят одно и то же, что с каждыми сорванными договорами следующие будут еще кабальнее, еще хуже будут. Они будут давить, давить еще больше. И вроде на Аляску он слетал, вроде они там этот фотку показал. Я не знаю, для чего это делается, конечно. Но они по-своему видят этот мир. Те люди, которые там наверху, да, как показывают вот так вот. Ну вот, только что я общался с островов там с русским, говорит, вот так вот у них миллионеры показывают, на миллионеров. Вот так вот. вот. Так что я вам говорю, это больше политика, больше. Ну, кто с этого поимел денег? Кто-то же поимел с этого хороших денег. И поимеет еще. Согласитесь, что сколько дали Украине за три года денег? 200? Или 174, что-то такое я читал. Миллиарда долларов. Сколько дали на войну уже? Читаете вы там смотрите сводки, показывают. Ну, ну слухай, я слухаю, да. Ну отскажите. Вот сколько за, за 3,5 уже, да, или сколько уже длится вся эта дичь? Сколько денег дали Украине? А что, головные гроши, да? А, Война. Ну, вроде, вроде в Одессе, я знаю, там ночные клубы работают. В Киеве что-то работает, да. Люди живут свою жизнь, как бы. А якщо, слухайте, а якщо ви тільки що сказали, що нічні клуби, там життям же є, в Києві і в Одесі, то, тоді я хочу вас запитати, ну а як же друга армія світу, яка не годна захватити територію України, каже, зробити денацифікацію? Ну согласитесь, есть, наверное, в Росії оружие, которое может масово стрелять, но он же этого не делает, он же не стреляет этим оружием. Даже какая-то была информация, я позавчера прочитал, что Лукашенко типа рассказывал, что вот давайте по Киеву ударим орешнику. Тот сказал, нет, ни в коем случае. Боже. Наш светлейший говорит, нет, ни в коем случае мы не будем им стрелять. Это где-то я читал. Ну, знаете, как телеграм, куча телеграм-каналов, и вот эта вот строка идет новостная. Ты где-то читаешь, читаешь, что-то запомнил, что-то нет. И что-то я такое помню, потом вспоминаешь. Лукашенко где-то очередное интервью давал, и сказал, что вот э, была такая, как, на украинском, сказать, парада, да, парада типа, это что такое на украинском? Ну, ну хоть и вот, парад, типа, ты чего то посоветуй. Ну, посоветовать, вот, совет, да, вот. И типа совет ему дают, он говорит, ни в коем случае нет, каким овечником, вы с ума сошли, что ли? Нет. Ну, это Лукашенко, типа, ну, батько то, еще... ты, ты еще гарный хлопец, блядь. Согласитесь, но ей же есть массовое поражение, есть оружие у России, но она же не применяет его. Ну, серьезно. А может, чему же Украина. Я знаете, вот знаете, на секунду, давайте представим, вот был бы Жириновский, да, вот жив, и он был, был бы президентом России. Как вы думаете, как бы он воевал с Украиной? Так же, тупо мясом, хотя есть оружие. И дофига его. Реально дофига этого оружия. И что-то с каждым годом, что вот... Чем дольше длится война, тем пока что в вашей стороне хуже, потому что тут есть головы, он вкладывает в это бабки, которые изобретают оружие. У них уже шахеды уже не на дырчиках, уже там сопло стоит. Он еще быстрее летит. Какие-то третьи шахеды, тоже опять в новостной вот этой строке, я где-то читал, что шахеды стали очень высоко летать, что вот эти ваши пулеметчики, которые с, с зени по ним лупят, они уже не достают потому что эти высоко летят. И вы понимаете, что с каждым годом Россия не будет останавливаться. Она что-то будет еще новое придумать. Ваши тоже придумывают. Ваши беспилотники долетают, попадают. Вот такие клубы дыма у нас стоят. Бензин сжигается, нефть сжигается. Да? Что-то какой-то НПЗ у нас уже двое суток не могут потушить. Там просто Ваш. такой блядь, пожар сумасшедший. Что-то, знаете, даже что я видел в Фейсбуке. Типа в Крыму Заправки закрыты, какой-то водила едет, на машине не рассказывает, типа что, вот. И пошли мемы, короче. Все, мы на санях, короче, Л лошади у нас уже все без бензина осталось. Но не думаю, пока тут вроде есть бензин, сегодня заправлялся. Понимаете, с каждым годом все хуже и хуже. Америка сейчас, она особо не хочет уже, она хочет Европе продавать. Как она это делает? С 10%, проц... 10% да, накидка uh -huh. идет uh -huh. сверху. Uh -huh. И плюс еще пошлины 10%. Того 20% выходит. Uh -huh. А ЕКОПА отдает вам это оружие. Uh -huh. А теперь, где-то я сегодня считал, что это оружие только по разрешению Пентагона можно использовать. А вы что? И как вы думаете, Трамп согласится, чтобы да, Украина стреляла? Там на 450 километров максимум. Сколько-то там ракет? На сколько-то там... Сколько ракет? Очень много, короче, Но он немало. Дал. Он дал или не дал? Нет, дал, конечно. В а дал, дней. дал ракет, боже мой. О, живу, живу, дам, написано, в, написано было, что в, в течение шести недель это, это оружие поступит на территорию на Украины. Украины. Так это хорошо или плохо? Это плохо, конечно. Почему? Ну, что, что здесь хорошего? Ну, эти ракеты могут полететь в сторону России. А Но есть, вот, конечно, пентагонность. Слушайте, а А вот хорошо делал ли Сталин, когда посылал авиацию один раз в Берлин? Я не хочу. знаете, я, я, понимаю, я читал уже книгу про Сталина. Это сумасшедший друзья. Знаете, сколько у него было ссылок? Больше десяти. Нет, я ты... офигел, я не знал этого. Да? Больше десяти ссылок у него было. Он, был. он так... с молодости он, тот еще оппозиционер по своему был. Я вам советую почитать. Так я по вас Стали. спрашиваю. Да, я вот хочу сп спросить, ну хорошо делал не Сталин, когда пос послал авиацию? Они сбили, они сбили, Такие там коварства творили. Там послали людей. Да, я, я вас спрашиваю, ну когда один раз Сталин послал авиацию бомбить Берлин, хорошо Сталин сделал или плохо? Ну, чтобы именно добить третий рейд, да, все правильно сделал. А то а так, так по-другому никак. Так а не почему ничего. нам нельзя бомбить Российскую Федерацию? Ну ага, что я могу сказать? Давайте бомбите, мы, мы ждем. Что нам делать? Ждем, да? Так, конечно, ну да. Ну вы понимаете, эти как они называются, эти беспилотники? они именно для удара, да, по нефтяным базам, по скоплению топлива. Это, пожалуйста, будут разгораться, будут гореть по 3-4 дня. Понимаете? Ну, попадаете, да? Вы же официально уже... заявили, да? Что Зеленский сказал, заявил, что мы будем бить по НПЗ, мы будем бить по... Бьете, не вопрос. Сбивают, да дофига еще и сбивают. Сбивают столько, что у Дофига запускает Украину. И теперь вот эти... А вот... как вы считаете, 22-го... Году... Фламинго, фламинго, можно я спрошу вас? Вы верите, что это? Да? у вас есть эти ракеты? Кто-то сказал, что это британские ракеты. А, а, британские... а ну, сорновайтесь быстро. Я рисовал. Столько мемов я вижу такие, знаете, Крымский мост и фламинка такой. А как вы считаете, это хорошо, если бы такие. Я, слышал, я э, рассказывал. А, про... Почему вы? Я не могу понять. Извините, что перебиваю вас. Извините, очень. Вы почему вы не смотрите? Она ж дура, по-своему. я даже говорю, что вы вот тот, вот, тут, вот тут... Вот, скажите, скажите, вот мне интересно, знаете, что мне смотреть Гордоны интересно. <свят> как вы относитесь? Нормальный предсказатель? Он не предсказать, но он нормально. А я... вам. кажется, шоумен. Да? Да. вот смотрите, я вам расскажу. Посмотрите. Гордон, вот разница Гордон, Скобеев, Соловьев, да? Uh -huh. Вот смотрите. Дело в том, что, например, Скобеева, ну, Сукобеева, так сказать, и так же само Соловьев, они же работают, зарплату получают от государства. Это раз. А Гордону государство не платит. Так, а у вас такие в Украине, скажите мне? Ну, у нас марафон. Которым... Вот у нас когда... А, мы... марафон. так, Мазу, Мазур. Я выбачаюсь, Мазур. да, есть такая? Ну, есть, Ну, это же... Послушайте внимательно. Я хочу... А наш телемарафон не платит. Ну, давайте вы говорите, я дальше буду слушать. Все, выбачаюсь, обеспечу. выбачаюсь. И, и, вот, видите, когда Шкодеева или Соловьев что говорит, Значить, є вже якась йому от, наприклад, йому ж, дозволено. йому ж дозволено. Наприклад, я говорю, ми зараз Великобританію затопимо, Францію ми ракету пошлемо, ми здето ми це. От дивіться, от Жириновський, коли називав, три години, якщо я не помиляюся, у 2010 році він вже пробував, три години він буде в Києві через Білорусі і буде ми в Чому у Дніпрі. Усі, звісно, сміят. А Жириновський ну, вже ви... То, ну Дайте я да, все, все. І Жириновський тоді, в 2010 році, казав: так, Західна Україна відійде до Польщі, Закарпаття піде до Венгрії і, і до Румунії. І тут, значить, ага. остальна частина піде до нас і лишиться маленький Київ. Говорив це Жириновський, говорив. Ну, много чого вам розказав. Так он не предказував. Він не. просто вже розроблялася ситуація, яка а, тепер, а Ви пам'ятаєте, як снігов сжалі? Доржава, хто ні? Я, наприклад, особливо, я не держав, а я вам поясню, хоча мені пізніше. І повірю, ні. Я хоча пізніше, коли в 2014 році, і тоді в мене пази зійшлися. А тепер я вам поясню. Дивіться. З 2005 року, після того, коли Путін поздоровив Януковича трижди, трижди з должностю президента і пролетів, і тоді у Путіна вийш страх. У чому? Що можуть в Російській Федерації, громадяни Російської Федерації, не дати зробити фальсифікацію виборів, а він вже був з 2000 року на президентській посаді. І в нього вже тоді вийшовся страх. Тепер дивіться, що він робить. Він робить, що президентом Медведєва. І якщо ви пригадуєте, в той період, вроді 2008-й, Медведєв з того періоду, Путін не був прем'єр-міністром, а був у Медведєва. Ви пригадуєте, як вони разом неряли в воду, разом з лебедями літали. На лыжах катались, под кони лезли, по грибам, и нас избирали. Вы помните Россию в 90-х? Давайте, ну чего вы меня Да Я, да, да, я, вовляю, я потому, за 90-е вам сейчас скажу. Они вдвоем получили после Ельцина такую убогую страну, по сравнению с, <с то, что <с сейчас. Да, что да. Сейчас, да что при чем? Слушай, я про них двух говорю, Медведева и Путина, да, когда Путин поставил на какое-то определенное время Медведева, а потом стал президентом. Когда Путин поставил Медведева? Ну, сколько он, два срока отсидел, Путин? Когда ну, он Ой, давайте посмотрим, сейчас надо вспомнить. Но ну, вы сказали, ты вы помните 90-е люки, что был? Путин пришел в 2000 х я знаю, в миллениум он пришел, сам в декабре. Ну, сколько ты дальше? Сколько дальше? І, І тут, виходить, Путін вже страх страх дістав, друг Медведів стане президентом. І він почав його охороняти, щоб ніяка людина до Медведєва не підійшла. А особливо була кінцівка, коли вже Медведєва срок закінчився, закінчився срок. І коли пригадують перед виборами, якщо Медведів не сіли з путіном, почали говорити, потім Путін виходить. І кажуть, ви знаєте, громадяни Російської Федерації, я отак вот рішив, що кращого як президента а Путіна нема. І я свою кандидатуру на посаду президента не буду давати. Ради? Я вибачаюсь, я вибачаюсь, так я слухаю. Було таке чи ні? Так. Да. Да, да, і Путін з того моменту, коли він мав трошки ризик, між до Медведів, Медведі, вони там договорилися довго казали, були такі переговори потім з Медведів, в кабінеті сиділи, з'їли чотири шашлика, випили дві літри горілки, і потім Медведів вийшов в арену вже. Зрозуміли, так? Да? И Путин с того времени понял, что он владу не хочет терять. Потому что самым це это что? чи Чем влада? Нет, влада ⁇ это и будь любые грошей. Мы прям как про этих. Про Порошенко, про Януковича, про Януковича. Да, у, у вас все шесть. президентов все слушайте, воровали. Слушайте, Кучма, Кравчук, Я кравчука. Главный. Да, вот Главный. главные Главный. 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 А Все я продали. А я вам вот продали. продали. Я вы вам за собой. Я пусть что продали. Видите, вы это не одни. Вы тезы накидаете, я тоже могу накидать эти такие так, тезы. Так, я вебачаюсь, я вебачаюсь. Вот скажите, вот для россиян Путин хороший или плохой? Вот по образу жизни, по заработку. Поганый, по налогам. Поганый. Почему? Поясню. Сколько долларов у нас сегодня? Да стоит? при чем тут? Доллар? При том, потому что мы покупаем айфоны, покупаем какие-то огромные смарт-телевизоры. Если с Европы, да, мы покупаем, ну, поверьте, намного дороже. Нам это не надо. Не хотят с Россией дружить. Ну что вы, не понимаете, что ли? Это же все как дважды два. Понимаете, они давно власть захватили, но эта власть, вы посмотрите на Москву, реально Москва, посмотрите сейчас на Киев. Где лучше, в Москве или в Киеве? Кстати, хочу спросить, есть ли в Якутии обычный унитаз? Есть такие места, что нет, на дырку ходят. Слушайте, а чи в Вологодской области поселок Костручей поставили тротуар, чи нет? А с... нет? есть просто вот едут на телегах это... с Ч... Есть такое в России. Слушайте, что е в российской Чьи в Российской Федерации бараки. Ну, смотря для чего. Бараки, да люди живут. Плохо, а? очень разваливаются здания Есть. Чьи бараки в Украине. А что, нету, что ли? Ага. Серьезно? Ага. Хорошо, не спорю. Хорошо. Чьи бараки в Европе. Да не знаю, я там не был ни разу. Не, не было. А я бывал А зараз... где вы такие здесь? Нафига вы, что вы что, в бараках живете? <laughs> Скажите мне, откуда вы знаете, как там? Вы что, там жили в бараках? В так, Европе? Да. Да, в Европе. Ну, де. я, я был, я был а в, в Венгрии. А ну, в что бараки в Европе я не нашел. И, до речи, ну, я не нашел ну... ни одного, и, до речи, я в Европе не нашел ни одного деревянного тротуара. И вот поэтому вы живете в бараках, да, во всем виноват у вас Путин с Медведем. Я так надо. А ну что Е в Украине, Украине бараки. Да навищево на меня. Вот ты видишь, вот навеще тебе воно. Ну я запоминаю, как вы говорите, понимаете? Я даже рад, что ты запоминаешь. Так что Е в Украине бараки. Да навещево на меня. Вот видишь. Вот скажите, как, как вы относитесь к тому, что ТЦК у вас людей хватает? ТЦК, да? Добрый, да, давай про ТЦК. Слушай, да. ты знаешь, в Украине есть военный положение? Военный стан? Ага. Ну. Знаешь, да. Как ты считаешь, при военном стане каждый гражданин Украины должен носить паспорт, документы при саде? Да, у нас, да, я в Москве хожу, да, у меня с собой паспорт. Слушай, якщо в Москві навіть підійде поліцейський, каже, предоставити документи, а ти кажеш, у тебе документів немає. Що буде робити поліцейський? Ну, во-первых, в першу чергу буде від поліцейського, так, да, тобто можуть перевірити водійські права. Що, що повинен поліцейський зробити, коли у тебе немає документів? Не знаю, саме такого не было. Як ти думаєш, якщо при воєнному положенні і приходить до тебе ТЦК, і, і поліція, поліція каже, предоставити документи. Твої, ти як працівник ТЦК. сказал, а клиент, скажи, я документы не буду предоставлять, твой иди. Но если бы я был бы полицейским, он бы вызвал у меня какие-то сомнения. Почему? Да, не надо его проверить. Правильно. А вин начинаете кад и твой иди. Но потому что он вин разумеет, сейчас цап царап его, да, он поедет на фронт. Через месяц Я тебя не питаю, куда он поедет. Он начинает ну, да. тікать. Твои идеи. Кто, кто, его, кто его хапает? ТЦК. А Я. Кто, а, ну, кто, ну, такие а... Ц... а кто такие ТЦК ваши? Вот а, это, ну, это, это формирование это, или как? Это, или что? Это военкомат, это армия военная. Как ты думаешь? Это официально можно хпапа. Да, это официально державная установка. Теперь стукай дальше. А якщо ти тікаєш, ТЦК тебе зупинило, ти можеш нести як простий громадянин взривчатку у, у, у мішку, у рюкзаку. Та я бачив таке ТЦКшник так. Я тебе руки. Пита, я тебе... Гач, Ні. гач, он нічого, он я, не тебе, я ж тебе питаю, є. Чи... Ну, чи ну ти ну, відповідай, я ж тебе зараз ми за драки Йо. будемо говорити. Ми ж ну що ти розставляєшся? Я дуже бачу. Варіанти. Я дуже бачив. Бачу, бачу. Тепер я тебе питаю. Мужика, документів нема, ззаді рюкзак, і він починає тікати. Твої дії як ти цикашник. Так хай все. А він біжить до воєнкомату скинути гранату. З деревим було в нас в Україні. Навіщо це? А от скільки було з в воєнкоматів? А скільки диверсантів було? Yeah. А а як ви неповнолітніх вони брали? Я маю на увазі, навіть неповнолітні хлопці, які підривалися, є такі? Є такі? Багато Безмогу. Безмогу. От він убігають не з гранатою, до... а тому що не хочуть іти на фронт? -э до речі, якщо э при Сталінове камічизня на що на... ну, ти вже? Давай підожди ТЦК ти ж знаєш. Слухай, при Сталіну, коли э -э п'ятої в п'яту ранку вставати. Ага, да ты, ты уже пьете раз, да, давай, ты вот так-то, вот и все питания. Потратись, ты сяж, да?